Отправка запчастей, приехали на новую почту, будем вот отправлять. Это у нас Черкасская область, Золотоноша. Кстати, довольно-таки солидный заказ. Тут у нас и амортизаторы индезитовские идут, тут у нас и насосы на 3 самореза, Оскол. Тут у нас и тены тоже в хорошем количестве. Вот. Так что все сложили, все упаковали. В принципе, новой почте минимально задач. Только с точки А в точку Б доставить, вот, принять оплату. Пошли.